Луна невидима в России. Бессмысленно искать дорогу. Мы позабыли тропы все. Свет звезд пронзает облака, заполнив контур горизонта. Надежда теплится пока. Еще не свет. Он как пейзаж, написанный самим собою. Он выше, выше, над землею мгновение. Его уж нет. Твоя улыбка, острием иглы, лучом надежды, сердцем не вонзится. И на земле остались только мы. Мрак, темнота и полусвет лишь снится. Стану твоим проклятием. Ты будешь опять и опять на ссылку в мою ВКонтакте, как белая крыса, жать. Я стану твоим сознанием. Лишь стоит меня потерять, и ты потеряешь дыхание. Ты больше не сможешь дышать, когда ты начнешь пытаться меня ненадолго забыть. Ты будешь от боли кататься и голову в стену долбить. Что много значит для меня? Твое тепло, твое дыхание, твои слова. Я не люблю. Улыбка и непонимание.
беззвучно падает листва. Мой дом наполнила прохлада. Мороз сплетает кружева. Из ветра и деревьев сада день быстро катится ко сну. В болоте мертвой паутины я погружаюсь и тону. Под грузом жизненной рутины я не готов еще к зиме. Я плохо сплю, и сердце ноет, а лишь засну. Ко мне во сне приходит пес и тихо воет. Я пришел из страны океанов спокойной гармонии. Где не знают войны, унижений и гегемонии. Я пришел из города, уходящего в толерантность. Где сияют улыбки и бесчинствует радость. Моя мечта, как ни странно, говорить с тобой непременно и неустанно, ощущая в тебе духовную близость и безжалостно уничтожать подлость, пошлость и низость. Моя мечта не рождается из ожиданий. Это труд, это боль. Это море страданий, она дочь восходящей вечности, утопающей безысходности. Цена. Я очень долго ждал этого поцелуя, когда через разорванную от любви аорту я поставил его в мое сердце. Я умер, но это того стоило.
Белый месяц ночной, безучастный, холодный, поливает рекой дождь заснувшие воды, под дурманящий запах цветущего сада разливается прахом ночная прохлада. У подножья горы пересохшие травы, весны комары, как ночные кошмары. Скрываем это чувство. Просто не говорим. Холодно, грустно, пусто. Нам двоим мы горим, словно Помпеи или Рим. Танец листьев под ветра капелла, полет кусающей жизни. Ощущение надоело. Им непонятно, только без них, только не мимо, лучше никак, но не обратно. Слова, мнение, пусть не холод, нахер бог. Это только слова. Пока нет поступков. Я скован страхом совершить непоправимое. Все перепуталось. Мысли, чувства мимикрируют как одержимые. Грустно, холодно, пусто. Еще этот ад темноты. Нет, я врал. Было больно. Я просто я не знал, тебя. Где ты. Убегаю, пожалуйста. Thank you.
Thank you.